Народ, всем привет! С вами снова команда компании Версагра. В этом видео я вам покажу шредер здорового человека. Здорового, успешного фермера. Самый честный обзор на наш продукт. Оставил пожневные остатки, они не порубанные. Вопрос, почему? Красота. Красота и результат работы просто шикарный. Да и все, так просто складывается. Но мы стараемся реально делать простую технику Шапрас. И все. Дорогие аграрии, не забывайте, что мы еще проводим конкурс, по результатам которого определим 14 победителей. 4 из них получат мангалы, 10 человек получат open bag. И главный победитель, главный счастливчик получит рубящий каток 6-метровый как раз вот по подсолнуху работать самое то каркасный это будет с диаметром барабана 470 вот у вас еще есть время принять участие Итак, в украине много сельхозпроизводителей делают рубящие катки и много из них называют катки шредер потому что из английского это означает измельчать измельчатель я вам покажу как должен работать Шреддер здорового, успешного фермера. Тут в хозяйстве ребята говорят, жадко нестандартная, приходится вот ехать чуть-чуть не по колее. И ребята на трактор поставили планку, чтобы валить палку перед трактором. Прикольная вещь, работает. Идем очень довольно-таки плавно рабочая скорость 18,4, 18,6 больше не даем тягаем 125 джендиром но просто хочу обратить чтобы вы обратили внимание вот как он идет ровно его не подкидывает красота красота и результат работы просто шикарный я считаю просто посмотрите на какие фракции и главное вот все под линеечку все под линеечку просто порубал каточек давайте подойдем чуть дальше Просто excellent, это идеально. Давайте Наверное, для сравнения возьмем. У меня телефон 12 сантиметров. О, 12 сантиметров. Рулетки под рукой нету. Извините, будем мерять телефоном. Тут чуть больше. А тут чуть меньше, чем 12. Вот. Вот так вот. Вот так вот. Работает каток измельчитель качественный гляньте смотрите на землю на почву гляньте какая она рыхлая все можно заезжать сеяться сразу вот вот видно насколько ножи в землю входят ну, тут до 5 сантиметров наверное может даже чуть чуть больше под подсолнух Наш каток и 470 диаметра возьмет. Но для кукурузы мы советуем вот, вот такой, 550. -й. Он более тяжелый, там больше ножей. Дорогие аграрии, обязательно, пожалуйста, напишите нам в комментариях, с какими катками рубящими вы работали. Я имею в виду, это будет широкий прямой нож или это шахматное расположение ножей ножей. Кто работал нашими катками, обязательно самый честный отзыв оставьте, для нас это важно, пускай и другие увидят. Какой каток, какой тип барабана, на ваше мнение, наилучший? С прямыми ножами или шахматным? Я, если честно, склоняюсь и полностью согласен с мнением крестьянина. Крестьянин сказал, уважаемого крестьянина, крестьянин тогда сказал, что какой лучше Нож в прямой или в шахматном расположении. Каждый должен сам выбирать для себя. Это все индивидуально. Я с ним полностью согласен. Каждый должен для себя определиться, какой лучше. Какой на втором месте, какой на третьем. Потому что на первом, как показывает практика наша, самое лучшее расположение ножей это веерное. Не то, чтобы сильно там и хвастаться, но вот веерное расположение, состоянием на 2021 год и каркасный тип барабана, о котором я еще хочу поднять тему и показать его поближе. Никто в Украине больше такие катки не делает. Мы единственные, получается, кто делаем и веерное расположение, и каркасный тип барабана. Вот, на 2021 год это так. так. Самый честный обзор на наш продукт. Прошелся 9-метровый каток. И вот оставил пожневные остатки. Они не порубанные. Вопрос почему? И как вы думаете, почему любой другой производитель катков рубящих в этом диаметре э, в 550 плюс-минус там 570, 520, э, 540? Э, почему другой бы каток тоже не справился? В принципе, в принципе, я сначала удивился, как так. Прошелся каток, порубил, но потом я чуть-чуть посмотрел по сторонам и все понял. Смотрите, вот видите, вот следы рубал, вот следы рубал, а тут пропустил. Это прям посередине барабана. Почему? Убираем пожневные остатки. Я постараюсь сделать как можно э, более наглядно. Ставим телефон и примерно камеру на уровне телефона. У меня телефон сантиметров 12 и видим, что э, бугор тут около 10 сантиметров. Вот я постараюсь как-то... Да, где-то 10 сантиметров в этом месте и будет. Там уже дальше чуть меньше на спад. Там, кстати, дальше оно видно, валяются порубанные вон. Э -э почему так? Потому что, скорее всего, видимо, раньше, может, междурядная обработка, может, еще что-то, было очень сыро. И вот мы видим колею трактора. Зашли трактором, а тут просто трактор вдавил глубокую траншею. И, конечно, они тут легли и не порубились. Рабочая э, глубина работы катков в этих диаметрах не только компания Версагра, а и других производителей, ну, в районе Хайп. 5 сантиметров так вот в принципе в таких ситуациях да пропуски будут вот чтобы решить такую проблему возможно тут бы решил бы каток допустим как мы делаем 880 там э, его вес в районе 12 тонн вот возможно такой бы каток бы решил бы и все-таки достал бы продавил бы массой эту почву продавил, ножи зашли зашли максимально глубоко и тогда был бы результат я вот э, у ребят спросил здесь ходил опрыскиватель ходил э, довольно по мокрой почве по влажной и э, получилось то что сделал большую колею. коля здесь реально 12 там сантиметров 10 13 14. Ну вот, в районе моего телефона, плюс-минус там пару сантиметров. Давайте поближе подойдем, посмотрим на рубящий каток. В общем, в модельном ряде нашей компании Аверсагра 20 рубящих катков. Данная модель это 9-метровый каркасный каток с диаметром барабана 550. Что значит каркасный? Рассказываю, видите просветы. Вот. Между э, трубой, в которой внутри вал находится, и ножом. Это э, благодаря им вы сможете работать и в дождь, и раньше выходить в поле. Здесь ничего не забивается уникальная конструкция вот на данный момент на 2021 год никто из наших конкурентов в принципе такой тип барабана не делает но по нашей статистике у нас есть и водоналивные классические по нашей стати статистике это гораздо более такая популярная модель прям не знаю люди очень ну, покупают все очень довольны довольны тем что им не надо выходить Чистить постоянно что-то, я не знаю, там расчищать по влажной почве, еще что-то там забилось, такого тут а просто нету. Рубает просто. Что такое веерное расположение ножей? Много э, кто путает с шахматным, на самом деле это разные вещи, и веерное расположение ножей тоже. Пока никто не делает. Только компания Версагра. В чем отличие? Смотрите, шахматный, это если бы э, напротив этого ножа вот здесь бы стоял бы этот. Но если мы присмотримся, видите, они, он тот следующий смещен. А тот, что дальше, уходит назад. А тот, что дальше, уходит назад. То есть... В данный момент барабан стоит на одном ноже. И это не вот этот. Этот уже выходит с почвы. Этот заходит в почву. Вот. Вот здесь. Вот здесь нож. Вот на нем и стоит барабан. И тут точно такая же картина. Тут уже выходит нож. Тут только заходит. Вот. Сейчас найдем барабан, на котором четко видно. Вот. Крайний барабан вот нож, на котором стоит каток. Все. Если внимательно пройтись, тут не видно, уже темно. Тут ножи. Видите? Вот тут уже выходит нож. Там один заходит, второй выходит. В общем, если реально, вот, если реально присмотреться, видно, как оно идет ступеньками. Один нож, второй, третий, дальше четвертый. Они как шнек получается, вот так закрученные. Они имеют некое отклонение друг от друга на определенное количество градусов. Но при этом, при этом нож относительно вала находится под углом 90 градусов. Довольно таких Острый, но не чересчур острый край ножа. Вот то, что я говорю, они самозатачивающиеся. Но это в принципе сейчас никого этим не удивишь. Но тем не менее, нож выполнен по типу ельотины. То есть, вот видите разницу. Вот здесь выше, вот здесь ниже. Это для того, что э, мы раньше делали ровные, провели эксперимент. И увидели, что нож по типу гильотины справляется с рубящим, э, дает лучше рубящие усилия. Плюс весь, вес всего барабана перекладывается на один нож благодаря верному расположению. Ширина ножа 40 сантиметров. И дополнительно делаем термообработку рабочей части ножа. это сантиметров 5 закаляется для того чтобы повысить ресурс кстати вот за что забыл сказать что на этом катке э стоят догружатели то есть если вода наливной вы можете залить отработки э набрать барабаны увеличить вес то на каркасный так сделать нельзя но когда попцию опцию можно поставить у тебя на секцию 100 килограмм веса. Можно добавить больше, можно добавить меньше. Зато он не забивается. Вот 9-метровый каточек сколько гектаров за смену сделал? Ребята за смену сделали сколько? 110, говорил парень. 110 гектар сделали. Потому что они давали ему 18,5 километров в час. Просто 18. Он не... Да, Джоном 125-м. И при том, при всем, что он не распался, с ним ничего не случилось, не повылетали подшипники. И он так будет работать и работать. Вот так складывается, да? Ну да, ну быстро. Ну конечно, быстро-быстро сложился. Оп, и все, сейчас стал рэп перекинули. И все, можно ехать домой. Что, и все? Просто складываются. <laughs> Но ну, мы стараемся реально делать простую технику шапрас И все. Это вот он еле его катил. Еле-еле. Еще понял, вот трогаю подшипники вообще, ну, не теплые даже. Но с этой стороны даже краска не счесалась. С этой, конечно, немного видно. Ну, то есть, это про качество покраски. Глянь, крутнул барабан и крутится до сих пор. Че, подшипники хорошие, потому что. Подшипники, балансировка. Да. Валы с качественной стали. Все. Подход очень серьезный на самом деле. Ребята, звоните нам. Мы вас проконсультируем по нашим рубящим каткам. В нашем модельном ряде ровно 20 моделей пока что. Возможно, мы еще несколько придумаем. На наши катки, естественно, гарантия. С нас гарантия, сервис. Максимально крутой результат в поле. Спасибо, что выбираете нас. До новых встреч. Мы поехали дальше. Что-то еще для вас поснимаем в поле. Может еще скоро селка. И еще одна выйдет на канале. Так что следите за нами, подписывайтесь и пишите в комментариях все вопросы по нашей технике. Мы с радостью стараемся всем отвечать по возможности. Пока-пока.